Новогодние комедии, жестокие боевики, напряженные триллеры, фантастика и не только в сегодняшнем выпуске. Привет, киноманы, вы на канале Shadow Tavern. И сегодня у меня для вас лучшие фильмы, вышедшие в цифре за последнее время. Устраивайтесь поудобнее и приятного просмотра. «Оппенгеймер» — это фильм, который повествует об одной из самых ярких и спорных личностей 20 века. Он рассказывает о жизни и судьбе Джулиуса Роберта Оппенгеймера, американского физика-ядерщика, ставшего отцом атомной бомбы. Фильм охватывает различные периоды его карьеры и жизни, от блестящих достижений в науке до решающей роли в Манхэттенском проекте, его последующего конфликта с правительством из-за политических взглядов и любовных интриг. Фильм построен на основе слушаний по безопасности 1954 года, которые поставили под угрозу карьеру и репутацию ученого. Он не боится задавать этические и моральные вопросы, связанные с его работой, выбором между научным энтузиазмом, гражданским долгом и личной совестью. Фильм также показывает, как его деяния повлияли на ход истории, на его друзей и коллег. Но кого мы обманываем? Почти все мы готовы посмотреть его, как минимум за невероятные практические эффекты и кинематографию. «Чужак» — французский боевик, рассказывающий о Сэме, бывшем заключенном, который покидает тюрьму и уезжает в Таиланд, надеясь начать там новую жизнь, вместе со своей возлюбленной и ее дочерью. Но его прошлое его не отпускает, и он оказывается втянут в опасную наркосделку с Наронгом, жестоким местным гангстером, который угрожает убить его семью. Сэму придется преодолеть множество препятствий, трудностей и пройти через всю страну, чтобы сразиться с Наронгом лицом к лицу и защитить своих близких. Фильм радует съемками, он показывает великолепные пейзажи и богатую культуру Таиланда. Он также не разочарует и любителей боевиков. Экшн-сцены сняты мастерски и реалистично, благодаря тому, что режиссер Ксавье Гэнс черпал вдохновение из гонконгских боевиков и сотрудничал с Гарретом Эвансом, автором знаменитого «Рейда». «Создатель» — фантастический триллер, снятый Гарретом Эдвардсом по собственному сценарию, написанному вместе с Крисом Вайтсом. Фильм рассказывает о событиях 2055 года, когда после ядерного удара по Лос-Анджелесу началась война между человечеством и искусственным интеллектом. США и их союзники заявляют о необходимости уничтожить ИИ на планете. Их основной целью становится Нирмата, таинственный создатель и лидер, скрывающийся в Новой Азии, регионе, который поддерживает ИИ вопреки противостоянию Запада. В центре сюжета фильма Джошуа Тейлор, экс-военный, который проникает в Новую Азию как шпион. Создатель — визуально захватывающий интеллектуально глубокий фильм, который затрагивает темы искусственного интеллекта, человеческой сущности, войны и мира. Он использует потрясающие эффекты и работу камеры, радует эффектными боевыми сценами, демонстрирующими мастерство Эдвардса в съемках масштабных сражений. «Исчезнувшая в звездах», как и советский фильм «Ловушка для одинокого мужчины», адаптирован по французской пьесе Робера Тома. Хэфэй и его жена Ли Музи отправляются в романтическое путешествие на годовщину свадьбы в вымышленную страну Юго-Восточной Азии. Но их идиллические каникулы принимают леденящий душу оборот, когда Ли внезапно исчезает. Отчаявшись найти пропавшую жену, Хэфэй приступает к неистовым поискам, на каждом шагу встречая загадочные подсказки и неожиданные детали. Когда к расследованию подключается адвокат Чэнь Май, дело становится еще более сложным и загадочным. Ли Музи снова появляется, но Хэфэй уверен, что она самозванка. Хотя у женщины есть все доказательства, подтверждающие ее личность, преследуемый сомнениями и противоречивыми деталями Хэфэй должен собрать воедино головоломку, чтобы раскрыть правду об исчезновении жены. «Дурные деньги» — биографическая драмеди, действие которой забрасывает нас в самое сердце финансового мира, но не того гламурного, который в таких фильмах, как «Волк с Уолл-стрит», а в реальный, где обычные люди ежедневно сражаются за то, чтобы выжить, в то время как воротилы с Уолл-стрит играют миллионами. Фильм рассказывает о Кити Гилле, финансовом аналитике и инвесторе-любителе под псевдонимом Роурен Кити. Он одержим компанией GameStop, торгующей видеоиграми, и в разгар пандемии замечает, что несколько хедж-фондов занимаются шортингом акций GameStop, ставя на то, что они упадут, и получают от этого прибыль. Кит видит возможность сколотить состояние, вкладывать свои сбережения и призывает своих подписчиков на сабреддите Wall Street Bets присоединиться к его крестовому походу, и вскоре тысячи онлайн-трейдеров начинают покупать GameStop. К январю 2021 года план срабатывает, в одночасье делая Кита и его последователей миллионерами, а хедж-фонды теряют миллиарды. Тем временем фонды и регулирующие органы пытаются найти способы остановить безумие и навести порядок на рынке. «Дурные деньги» — это уморительный, захватывающий фильм, передающий дух и безумие феномена GameStop, воспевающий силу интернета и людей, которые используют его, чтобы бросить вызов элите и воплотить мечты в жизнь. «Телохранитель на фрилансе» — комедийный боевик с Джоном Синой и Элисон Бри в главных ролях. Мейсон, бывший спецназовец, нашел новую работу, стал телохранителем Клэр Веллингтон, журналистки, мечтающей взять эксклюзивное интервью у Хуана Венегаса, диктатора вымышленной страны Полдонии. Но все идет не по плану, когда в Полдонии начинается государственный переворот, и им приходится спасаться бегством в джунгли в компании с самим диктатором. Фильм не претендует на оригинальность. Он явно заимствует элементы других популярных приключенческих комедий, таких как «Затерянный город» или «Роман с камнем», однако
Однако, как и эти фильмы, «Телохранитель на фрилансе» находит свою собственную нишу в жанре благодаря забавным диалогам, динамичным боевым сценам и хорошим актерским работам. Сюжет фильма довольно прост и предсказуем, однако это не мешает ему быть увлекательным зрелищем. «Телохранитель на фрилансе» — это просто хороший вариант для тех, кто хочет расслабиться и повеселиться после трудного дня. Не больше, но и не меньше. «Дочь болотного царя» — это экранизация одноименного бестселлера Карен Дион, вышедшего в 2017-м. Роман завоевал признание критиков и читателей за свой захватывающий сюжет, глубоких персонажей и острое освещение тем семейных отношений, насилия и психологических травм. Фильм не только сохранил сильные стороны романа, но и внес в него свои оригинальные элементы. Это психологический триллер, который повествует о Хелен, девушке, которая провела детство на болоте в компании своего отца, человека, обучившего ее всему, что нужно знать для выживания в дикой местности, и своей матери, женщины, страдавшей от его насилия. Хелен считала своего отца лучшим другом, пока не узнала ужасную правду о том, кто он на самом деле, о его преступлениях и о том, как он похитил и держал в плену ее мать. Когда ей было 12, им удалось сбежать, и он был посажен в тюрьму. Спустя еще 12 лет Хелен ведет обычную жизнь. У нее любящий муж, 2 прекрасные дочери и интересная работа. Но однажды ее отец сбегает из тюрьмы и скрывается на болотах. И Хелен понимает, что он придет за ее близкими. Она решает воспользоваться своими уникальными навыками и знаниями, чтобы выследить его прежде, чем он доберется до тех, кто ей дорог. Атмосфера фильма, просторные безжалостные болота Северной Миннесоты, создает ощущение тревоги и одиночества. Кинематография восхитительна и вызывает дрожь, а звуковой дизайн эффективно подчеркивает ощущение потерянного и одинокого человека. Семейный обмен. В центре сюжета Джесс и Билл Уокеры, женатая пара с детьми. Они живут в спокойном пригороде, но несчастливы в своей семейной жизни. Они постоянно ссорятся, не понимают друг друга и страдают от личных проблем. Однажды они решают сходить в обсерваторию Гриффита, чтобы посмотреть на редкое явление – парад планет. У них теплится надежда, что это поможет им весело провести время и укрепить свои семейные отношения. Но все идет не по плану, когда они случайно повреждают телескоп и подвергаются воздействию загадочного луча света. Когда они просыпаются на следующий день, то обнаруживают, что оказались в телах друг друга. Теперь же им нужно придумать способ, как можно скорее вернуться обратно, иначе они никогда не смогут обрести свои прежние жизни. Но это, естественно, не так просто, как кажется, ведь им придется столкнуться с ежедневными трудностями друг друга, о которых раньше и не догадывались. Перед нами еще одно воплощение классики жанра – комедия о смене тел. Мы все знаем этот сюжет, когда члены семьи оказываются в роли друг друга и не справляются с рутиной, но при этом учатся лучше понимать и ценить друг друга. Фильм даже не пытается в глубокий смысл или оригинальность, но зато гарантирует хорошее настроение и улыбку. А еще вы можете насладиться игрой талантливых знаменитых актеров и молодой звездочки Эммы Майерс. «Балерина» — не та, что по Джону Уику, но тоже захватывающая. Экшн-триллер из Южной Кореи, который рассказывает о мести и выживании в жестоком мире преступности. Главная героиня Ок Джу — бывшая телохранительница, которая потеряла своего лучшего друга из-за банды торговцев людьми. Она решает отомстить и вступает в смертельную схватку с бандитами, не жалея ни себя, ни их. Фильм снят талантливым режиссером и сценаристом Ли Чун Хёном, который умело передает атмосферу ночного города, полного опасности и соблазнов. Он использует контраст между неоновым светом и темными закоулками, чтобы подчеркнуть разницу между красотой и ужасом, которые скрываются на каждом шагу. Операторская работа в фильме впечатляет динамикой и стилем, а сцены драк и перестрелок не оставят равнодушными любителей жанра. Сюжет прост, но увлекателен, с хорошо проработанными персонажами и их мотивами. Фильм не тянет время, а держит в напряжении с первой до последней минуты. «Конкретный убийца» – забавный и захватывающий слэшер с неожиданным сюжетным поворотом, хорошей актерской игрой и множеством смешных сцен. Главная героиня фильма – Джейми, подросток, который случайно оказывается в 1987 году, когда в городе бушует маньяк в маске, убивающий ножом девушек в их 16-летие. Мать Джейми, Пэм, была одной из выживших жертв убийцы, но позже он настиг ее и убил уже в наше время. Джейми хочет предотвратить убийство, но обнаруживает, что прошлое не такое радужное, каким она его представляла. Ей удается подружиться со своей молодой матерью и ее компанией, которые оказываются довольно бесшабашными и беспредельными, и пытается раскрыть личность и планы убийцы, пока не станет слишком поздно. Фильм является удачным и оригинальным мэшапом жанров, часто кивая в сторону классики 80-х, такой как «Назад в будущее», «Хэллоуин» и «Крик». В нем полно отсылок и шуток насчет культуры и моды 80-х, а также типичных элементов и клише слэшеров и фантастических фильмов. Он не стесняется показывать кровь и насилие, но они уравновешены юмором и иронией, что делает его более занимательным и менее страшным. И это все на сегодня. Спасибо за просмотр. Не стесняйтесь делиться этим видео с друзьями, подписываться на канал и нажимать на кнопки под плеером. И до встречи в следующем выпуске. Пока.